Вот человек заходит, да, вот он проходит, вот он вот так вот садится, и он просто отходит от шока. Пока у него это все. В течение 20 минут я должен ну, смотря в какой точке города, я должен прибыть. Люди подходят, которые там пострадали, которым ну, помощь какая-то нужна. Они приходят сами. Сначала генератор подключаемся, ставлю чайник, кофе, чай. Ну и что они попросят, там, может покушать, кому что. Если холодно, пока автобус там не успевал прогреться, мы достаем пледы, даем людям. Если надо, я же говорю, вот аптечки. Было в конце января, когда в дом влучило. Человек пришел, у него была травмированная рука. Он попросил бинт, чтобы хотя бы ему перемотали. Мы ему перебинтовали, как бы все. Потом приехала сразу скорая. Они обработали ему рану, перебинтовали как надо. Вот так вот выглядит аптечечка наша. Я не отхожу, я всегда нахожусь здесь до, до последнего, пока не разъедутся МЧСники, не скажут добро, все, вам можно уезжать.